Вот такой интересный обогреватель, камин. Труба с цифровым регулятором с каким-то. С автоматическим настроем. С автоматическим настроем. Наскільки є на роботі, стільки Но дровами топить нельзя, газом тоже нельзя, кипілля. только палеты. Вот такое оборудование. Так що там буде Вот они какие. як корм котячий. Да. А здесь Не корм, а цей, що отсюда дует струя тепла, очень мощно. привод магазин лишнего. Да, вот такое помещение отапливается полностью. Там ще там 25 квадратів. 25 квадратов. На 60. На 60. На 60 чоловік? На 60. На 60 квадратів. Ага. Спасибо вам за экскурсию.